Когда зонд Европейского космического агентства прошел над южным полюсом Марса, никто не ожидал увидеть ничего особенно выдающегося. Да, там вечная мерзлота, толстые ледяные покровы и мертвая промерзшая пустыня. Но приборы ESA неожиданно зафиксировали нечто странное. Под поверхностью, под километрами льда, обнаружилась область, отражающая радиоволны почти так же, как земные подледные озера в Антарктиде. Это был настоящий шок. Такой отклик могла дать только жидкая вода. Но как такое возможно на планете, где средняя температура опускается ниже минус 100 градусов по Фаренгейту, а давление у поверхности в 100 раз меньше земного? Самое любопытное, этот сигнал не был единичным. Он повторялся на разных участках и даже немного смещался со временем, словно там что-то движется. Исследователи попытались объяснить феномен. Первая гипотеза. Подземная вода соленая до такой степени, что не замерзает даже при экстремальном холоде. Вторая. Присутствие геотермального источника, медленно подогревающего лед снизу. А третья, ее предпочли не афишировать. Слишком уж она напоминала начало научной фантастики. Но именно это открытие стало поворотной точкой. То, что считалось невозможным, вдруг оказалось реальностью. Под льдами Марса может быть вода. А если там вода, то что еще? Неожиданные данные начали приходить из других участков планеты. И один из них зафиксировал особенно странный сигнал. Этот сигнал был зафиксирован марсоходом в районе равнины Аркадия. В то время как аппараты продолжали свои будничные задачи, одна из антенн уловила низкочастотный импульс. Сигнал длился всего несколько секунд, но его структура была настолько упорядоченной, что исключить природное происхождение оказалось невозможно. Инженеры сперва подумали на сбой. Проверили, перепроверили. Никаких ошибок. Тогда начали поступать аналогичные сообщения с орбитальных спутников. В разных регионах Марса появлялись короткие серии электромагнитных всплесков. Не такие, как вызываются грозами, солнечными бурями или даже деятельностью человека. Они были изнутри. Кто-то назвал это марсианским биением сердца. Ритмичные, ровные, повторяющиеся через одинаковые интервалы, как будто под поверхностью кто-то стучит или что-то. Эти сигналы совпали по координатам с зонами, где ранее фиксировались температурные аномалии. На картах это выглядело как сеть точек, соединенных невидимыми нитями. Подземной инфраструктурой, возможно, природной, возможно, нет. Некоторые ученые предложили дерзкую идею, что если это остатки древнего биосигнала, или, хуже того, текущий. Пока официальные агентства старались сгладить панику, независимые исследователи начали копать глубже и вышли на самую спорную теорию за последние десятилетия. Она касалась древнего океана, когда-то покрывавшего половину планеты. Когда-то Марс был синим. Не полностью, конечно, но по последним моделям климата на северной его полусфере простирался настоящий океан. Его площадь превышала бы Атлантический. Глубина в среднем около 2,5 миль. Все это миллиарды лет назад. Доказательства копились постепенно. Следы эрозии, русла высохших рек, морские осадки. Даже береговые линии, различимые из космоса. Но главный прорыв случился тогда, когда ученые смоделировали, как выглядел бы Марс при наличии атмосферы, способной удерживать жидкую воду. И он получился шокирующе похожим на Землю. Главный вопрос: куда исчезла эта вода? Испарилась? Улетучилась в космос вместе с атмосферой? Или ушла под Землю? Последняя версия долго считалась маловероятной, пока не появились новые данные от радаров и сейсмографов. Под северными равнинами обнаружились огромные пустоты, которые могли быть реликтами океанического ложа. Но не это было главным. Некоторые участки, как показывали тепловизоры, все еще сохраняли остатки тепла. А это значит, там мог остаться не только лед, но и жидкость. Возможно, целые карманы древней воды, изолированные миллиарды лет назад. Если бы они действительно существовали, это была бы идеальная среда для примитивной жизни. Или для ее следов. Но как эта вода не испарилась окончательно? Ответ нашли глубже. В обычных условиях вода на Марсе должна была исчезнуть за считанные миллионы лет, но на деле ее остатки все еще находят. И не только в виде льда в кратерах или на полюсах. Речь идет о жидкой воде. Текучей, активной. Как выяснилось, марсианская соль играет решающую роль. В некоторых регионах обнаружены так называемые перхлораты. Соли, которые не только понижают температуру замерзания воды, но и могут удерживать ее в жидком состоянии при экстремальных условиях. Такой раствор можно сравнить с антифризом. Более того, в сезонные периоды на склонах кратеров фиксируются темные полосы, как будто вода просачивается из-под поверхности. Эти следы называют поверхностными течениями, и хотя до сих пор идут споры об их природе, один факт остается. Они появляются регулярно. Это означает, что под поверхностью все еще работают механизмы, способные доставлять жидкость вверх. Возможно, это сезонные оттепели, возможно, остатки подземных резервуаров, а может быть, геотермальные процессы, о которых мы почти ничего не знаем. Но больше всего вопросы вызывает один конкретный участок. Там данные спутников показали такую температуру под грунтом, которая невозможна без внутреннего источника энергии.
В районе под названием Медуза Фосса зафиксировано нечто странное. Под слоем грунта на глубине порядка 1 мили тепловизоры обнаружили область с повышенной температурой. Она не связана с солнечным нагревом, не объясняется геологическими разломами и выглядит, словно кто-то внизу включил обогреватель. Рядом зона геомагнитной нестабильности. Приборы реагируют скачками, а почва содержит необычные комбинации минералов. Все это наталкивает на мысль: внизу есть активность. Но что ее порождает? Некоторые предполагают застывший вулкан, другие — капсулированный резервуар жидкости, где происходит химическая реакция. Но есть и третий вариант, самый спорный. В пользу него говорят форма аномалии, ее идеальная симметрия и странные пульсации, зафиксированные радаром. Симметрия в природе — редкость, тем более под землей. Научное сообщество в тупике. Если гипотеза подтвердится, человечество впервые в истории может столкнуться с феноменом, доказывающим, что мы не единственные, кто способен строить под землей. И именно в этом районе вскоре начались поиски. Их целью стал таинственный регион с громким названием Равнина Элизии — одна из самых загадочных областей на Марсе. На первый взгляд, обычная марсианская пустошь. Но если заглянуть глубже, буквально под поверхность, то картина резко меняется. Спутниковые наблюдения фиксируют тут не просто тепловые аномалии, а целую серию горячих пятен, расположенных почти в шахматном порядке. Под ними пустоты, напоминающие либо туннели, либо камеры. Когда ученые начали анализировать состав почвы, оказалось, что в этом регионе высокая концентрация вулканических пород, но они слишком свежие по марсианским меркам. Возраст этих образований всего несколько миллионов лет. Для планеты, которой больше 4 миллиардов лет, это как вчерашний день. Дальше — больше. Участки, где фиксировались температурные всплески, совпадали с местами, где в прошлом наблюдались выбросы газа. Но не углекислого, а метана. А метан, как известно, может быть как продуктом геологических процессов, так и результатом биологической активности. Сочетание тепла, подземных полостей, выбросов газа и геологических молодых пород делает Элизий идеальным кандидатом на зону обитания чего-то живого. Или ранее жившего. Но самым поразительным стал тот факт, что некоторые формы этих полостей повторяются слишком четко, как будто создавались не природой, а кем-то с намерением. На этом фоне особое внимание вызвало одно открытие в метеорите, упавшем на Землю несколько десятков лет назад. Он родом с Марса, и его внутренняя структура породила множество теорий. Алан Хиллс 9804. Именно так называется один из самых обсуждаемых метеоритов в истории. Его нашли в Антарктиде, и возраст этой каменной глыбы превышает 16 миллионов лет. Главное, ученые доказали, что он прибыл с Марса. Но не это взбудоражило научное сообщество. Внутри были найдены структуры, похожие на окаменелости микроорганизмов. Формально ничего невозможного. Такие же формы встречаются на Земле. Но беда в том, что ни один известный небиологический процесс не мог создать такие симметричные, вытянутые в нити образования. Конечно, скептики говорили, что это артефакты, результат загрязнения или последствий удара. Но аргументов было все меньше. И хотя официально доказательства внеземной жизни так и не было объявлено, метеорит стал символом. Возможно, когда-то на Марсе действительно что-то жило. Позже были найдены и другие фрагменты, содержащие органические соединения, аминокислоты и даже следы воды. Все это марсианское происхождение. Если на Марсе когда-то была жизнь, то по всем законам логики где-то должны остаться ее следы. И, возможно, не только в камнях. Может быть, она все еще там, спрятанная, ждущая. Сохранившаяся? Сомнений оставалось все меньше, когда приборы зафиксировали не только структурные, но и химические аномалии в атмосфере планеты. Марс время от времени выпускает газы. Это известно давно. Но самое интересное начинается, когда эти газы начинают вести себя не так, как ожидается. Один из таких газов — метан. Его периодически фиксируют в атмосфере, и самое странное, он появляется всплесками, а потом исчезает. На Земле основным источником метана является жизнь, бактерии, болота, кишечная микрофлора животных. Конечно, он может появляться и в результате вулканической активности. Но на Марсе вулканы давно спят, официально. Тем не менее, наблюдения зафиксировали всплески метана именно в тех зонах, где ранее находили тепловые аномалии и пустоты. Совпадение или намек? Кроме метана, в атмосфере были найдены следы сероводорода и даже аммиака. Эти вещества крайне нестабильны, особенно в разреженной атмосфере. Они должны быстро разрушаться под действием солнечной радиации, но они все равно там. А значит, кто-то или что-то их постоянно производит. Это заставило исследователей задуматься, может ли на Марсе существовать микробиологическая экосистема под землей, питающаяся химической энергией. Подобные организмы есть на Земле, например, в жерлах океанских термальных источников. Тогда возник логичный вопрос. Если под Марсом есть подобные формы жизни, где они обитают? И самый очевидный ответ — в скрытых водных системах, таких как подледные озера. Звучит невероятно, но на нашей планете такое уже есть, причем в крайне суровых условиях.
Ледяное озеро Восток в Антарктиде — один из самых экстремальных и изолированных водоемов на Земле. Миллионы лет оно было полностью отрезано от внешнего мира, скрыто под толщей льда в более чем 2 мили. И тем не менее, в нем обнаружены следы жизни. Это стало сенсацией. Ведь если жизнь может существовать в таких условиях, при температуре ниже нуля и полной изоляции от солнечного света, значит, она может существовать и в аналогичных условиях на Марсе. Марсианские подледные структуры по размерам и условиям удивительно напоминают антарктические озера. Только там гораздо холоднее. Но с марсианской солью и внутренним подогревом это становится не таким уж фантастическим сценарием. Если такие экосистемы действительно существуют на Красной планете, то они могут быть автономными. Бактерии и микроорганизмы могут питаться химическими соединениями, создавая уникальную пищевую цепочку. Они не нуждаются в свете, воздухе или поверхностной воде. Им достаточно энергии изнутри. Этот сценарий настолько реален, что уже обсуждаются проекты бурения в эти участки. Но пока инженеры строят планы, исследователи переключились на еще одну странность. Звук, точнее вибрации, которые идут из-под земли и не имеют логического объяснения. На первый взгляд, Марс абсолютно тих. Нет ветра, нет грома, нет дождя. Но сейсмометры марсоходов зафиксировали нечто иное. Под поверхностью регулярно возникают слабые вибрации. Они не похожи на землетрясения. Их ритм ровен, частота стабильна. И что самое интригующее, источники этих волн не совпадают с известными разломами. Такие колебания фиксируются, как правило, в районах, где ранее находили температурные и химические аномалии. И это не может быть совпадением. Некоторые волны идут волнами наружу, как будто под землей что-то пульсирует или перемещается. Причем движение не хаотичное, а по дугообразным траекториям. Так ведут себя либо потоки жидкости, либо механизмы. И если это жидкость, значит подземные водные системы активны. А если это механизмы, тогда это совсем другой разговор. Но прежде чем делать выводы, стоит взглянуть на места, которые могут служить идеальными точками выхода подземной воды на поверхность. И одно из таких мест — кратеры, ставшие неожиданными оазисами. Среди бескрайней марсианской пустыни, где царит холод и мрак, некоторые кратеры выглядят живыми. Конечно, не в прямом смысле. Но данные с орбитальных аппаратов показывают, в отдельных ударных кратерах, особенно на экваториальных широтах, наблюдаются участки с повышенной влажностью, остатками минеральной соли и даже сезонными изменениями цвета поверхности. Кратер Гейла стал особенно известен после того, как марсоход обнаружил в нем древние глины и отложения, сформированные только при наличии воды. Речь идет не просто о воде в прошлом. Некоторые из следов указывают на возможные эпизоды жидкой воды в гораздо более позднее время, возможно, даже в последние десятки тысяч лет. Но самый интригующий момент — кратеры могут быть естественными хранилищами тепла. После удара метеорита под поверхностью может сохраняться остаточная геотермальная активность. А если в такой котловине есть пористые породы и минеральные соли, создаются идеальные условия для задержки и накопления влаги. Некоторые кратеры также демонстрируют признаки криовулканической активности, явление, при котором не расплавленная лава, а солевой раствор или грязевая масса выталкивается наружу. Это может объяснить странные залежи солей на поверхности. Такие оазисы становятся первоочередными целями для будущих миссий. Ведь если где-то и искать активную подземную жизнь, то именно там, где есть вода, тепло и защита от радиации. Однако самое необычное место, связанное с подземной водой, даже не видно с поверхности. Его признаки уловимы лишь по выбросам и следам на склонах, как у подземных гейзеров. На Земле гидротермальные источники — это места, где вода, нагретая земными недрами, вырывается на поверхность. Вблизи них кипит жизнь. Даже в условиях полной темноты и ядовитых сред водятся микробы, черви, ракообразные. Именно здесь ученые предполагают зарождение первых форм жизни на нашей планете. Марс, как выясняется, тоже может обладать такими системами. И хотя никто не видел, как горячая вода фонтанирует из недр Красной планеты, есть косвенные признаки. Минералы, образующиеся только при гидротермальных реакциях, и выбросы газа с температурой фоном. Они появляются в определенных регионах и исчезают, как будто кто-то открывает и закрывает вентиль. Некоторые из этих выбросов сопровождаются сейсмическими волнами и даже изменениями химического состава воздуха. Это означает, что где-то в недрах происходят реакции, которые производят тепло и газ. Подобные условия могли бы поддерживать жизнь. Более того, если в прошлом на Марсе действительно была тектоническая активность, то подземные резервуары могли быть соединены системой трещин и каналов, чем-то вроде трубопровода для жидкости и тепла. И такие каналы могли бы стать пристанищем для форм жизни, скрытых от глаз и времени. Но если гидротермальные системы существуют, значит, когда-то они были частью более широкой водной экосистемы, возможно, даже болотистой. Эта гипотеза долго считалась экзотической, пока не появились данные, которые все изменили.
Сама идея звучит как из научной фантастики — болото на Марсе. Но когда планетологи начали анализировать спутниковые снимки некоторых регионов, таких как Аргир и Эллада, они обнаружили странные, почти хаотичные структуры. Извилистые каналы, замкнутые контуры, участки, напоминающие высохшие торфяники. Особое внимание привлекли залежи сульфатов и глинистых минералов. Эти соединения, как известно, часто формируются в стоячей или медленно текущей воде, идеальных условиях для болот. Но главное — микроструктура почвы. Она пористая, насыщенная минеральной влагой с высоким содержанием карбонатов. Это указывает на то, что в древности Марс мог иметь не только реки и озера, но и полноценные заболоченные территории. Более того, некоторые ученые считают, что такие зоны могли сохраняться дольше, чем считалось ранее, вплоть до первых сотен миллионов лет после утраты магнитного поля планеты. Болота, пусть даже древние, представляют огромный интерес. Именно в них на Земле прекрасно сохраняются окаменелости, биологические остатки, даже следы ДНК. А значит, если когда-то в марсианских болотах кипела жизнь, ее следы могут остаться и по сей день. Спрятанные, консервированные. Однако удержать воду в таких условиях можно было бы только при одном условии — наличии стабильного холода. И на Марсе это обеспечивалось мощными ледяными щитами, в которых может быть зафиксирована целая история планеты. Лед на Марсе не просто замерзшая вода. Это природный архив, способный хранить информацию о климате, химии и, возможно, даже жизни. И особенно важна так называемая ледяная ловушка. Зона, где условия препятствуют испарению и перемещению вещества. Южный и северный полюса Марса покрыты многокилометровыми слоями льда. Под ними, по расчетам ученых, могут быть замурованы целые резервуары древней воды, а вместе с ней и микроскопические формы жизни. Но не только полюса. В некоторых кратерах, где солнечный свет не проникает даже днем, лед сохраняется тысячелетиями. Причем не поверхностный, а глубинный. Его структура пористая, насыщенная пузырьками газа, в том числе метана и углекислого газа. Эти пузырьки — потенциальные контейнеры для микробиологических следов. Самое поразительное, что образцы таких льдов даже при анализе с орбиты показывают признаки движения. Как будто в них происходят внутренние процессы, пусть и невероятно медленные. Если когда-нибудь удастся пробурить такие слои и извлечь образцы, человечество сможет буквально заглянуть в прошлое Красной планеты. И, возможно, обнаружить, что в этой ледяной тюрьме кто-то до сих пор дышит. Но лед — это только внешняя оболочка. Под ним могут происходить процессы, которые формируют атмосферу Марса. И это ведет к следующему парадоксу. Несмотря на то, что атмосфера Марса тонка и разрежена, она ведет себя крайне непредсказуемо. Наблюдения фиксируют странные всплески давления, локальные вихри, тепловые аномалии и химические изменения. Все это не укладывается в классические модели атмосферы мертвой планеты. Исследования показывают, что часть этих явлений может объясняться подземной активностью. Если под поверхностью происходят химические реакции или выбросы газа, они могут временно изменять локальные участки атмосферы. Особенно в районах, где ранее фиксировались подповерхностные структуры и тепловые пятна. Самый интригующий аспект — наличие в атмосфере нестабильных соединений, таких как метан и аммиак. Их срок жизни слишком короток, чтобы они сохранялись долго. Это означает, что они должны постоянно пополняться. А еще в определенные периоды года в атмосфере появляются горячие точки, где температура выше, чем можно объяснить солнечным нагревом. Как будто из-под Земли выходит энергия. Все эти факты наводят на мысль, что под поверхностью Марса может существовать скрытая, но активная система. Она взаимодействует с атмосферой, создает газы, изменяет давление. Возможно, это дыхание самой планеты или чего-то, что в ней живет. И это дыхание уводит нас глубже, к следам древней воды, застывшим в камне, хранящим ее тайны. Вода оставляет след. Даже если исчезает, она меняет камень, структуру, химию поверхности. Именно по этим следам ученые учатся читать прошлое планеты, как по страницам древнего манускрипта. И самым надежным архивом на Марсе стали водные минералы. Глины, сульфаты, карбонаты. Все они формируются только в присутствии воды. Более того, разные типы воды формируют разные типы отложений. Пресная вода — одни минералы. Соленая — другие. Горячая — третьи. По этим чернилам можно проследить, где и когда на Марсе текли ручьи, плескались озера, кипели гейзеры. Самыми удивительными находками стали отложения опала, минерала, который требует медленного насыщения кремнезема в воде. Это длительный процесс, невозможный без стабильной среды. На Земле опал часто ассоциируется с гидротермальными источниками, а значит, его находка на Марсе подтверждает существование теплой, насыщенной кремнием воды. Более того, в некоторых регионах нашли так называемые покрытия из марганца. Редкий тип минерализации, формирующийся при участии микробов. На Земле исключительно биогенного происхождения. На Марсе это может быть
либо совпадением, либо намеком. Каждый грамм марсианской породы становится бесценным источником информации. В нем застыли эпохи, катастрофы и, возможно, жизнь. И если следы биологии можно найти в камне, то что, если некоторые формы сохранились до сих пор? Кто-то считает, что следы жизни есть, но мы просто еще не умеем правильно их искать. А кто-то идет дальше и предлагает рассматривать куда более необычные гипотезы, включая загадочные наблюдения, которые давно беспокоят как исследователей, так и энтузиастов. Марс уже давно стал объектом фантазий и страхов. Сначала мифы о марсианах, потом паранойя времен Холодной войны, позже всплеск интереса на фоне новых снимков с высоким разрешением. Но некоторые из этих снимков стали причиной настоящих споров. Фотографии с орбитальных зондов фиксировали на поверхности странные структуры, правильные геометрические формы, симметричные линии, якобы куполы и туннели. Большинство ученых объясняют это игрой света и тенью, а также эффектами эрозии. Однако ряд объектов продолжает будоражить умы, особенно так называемое лицо на Марсе. Но еще больше интриги вызывают наблюдения с Земли. Некоторые уфологи утверждают, что аппаратура НАСА фиксировала не только сигналы с поверхности, но и аномалии в атмосфере, быстрые перемещения, тепловые всплески, исчезающие объекты. Безусловно, доказательств мало. Почти все свидетельства расплывчаты. Но сам по себе факт того, что такие наблюдения продолжаются десятилетиями, говорит о другом. Марс как объект интереса не только у человечества, но и у его воображения. И пока одни отвергают эти данные как выдумки, другие задаются вопросом, может, мы просто смотрим не туда? Ведь если бы на Марсе действительно существовала разумная форма жизни или ее следы, она бы, скорее всего, находилась под поверхностью. И, возможно, мы уже нашли их, просто пока боимся признать. Но что, если это не следы, а структуры? Пожалуй, одна из самых спекулятивных, но при этом захватывающих идей — возможность существования искусственных подземных конструкций на Марсе. Казалось бы, абсурд, но при внимательном изучении некоторых аномалий возникает слишком много вопросов. Те же самые пустоты в Элизии. Их форма повторяется. Размеры идентичны. Пространственное распределение регулярное. Приборы фиксируют симметрию, странные резонансные отклики, как будто пространство спроектировано. Добавим сюда температурные всплески, газовые выбросы, локальные магнитные аномалии. Все это не укладывается в простые природные процессы. Складывается впечатление, что под поверхностью есть нечто большее, чем просто пещеры или пустоты. Научное сообщество сдержано, но за кулисами все чаще обсуждаются проекты по глубокому бурению. Некоторые уже в разработке, ведь если там действительно что-то есть, человечество должно знать. И именно ради этой цели создаются новые миссии. Следующий шаг — технология, способная добраться туда, куда ни один аппарат еще не проникал. И такие миссии уже запланированы. НАСА и Европейское космическое агентство давно работают над проектами, способными заглянуть в недра Марса. До сих пор марсоходы исследовали лишь первые дюймы поверхности. Самое глубокое бурение достигло всего нескольких футов. Недостаточно, чтобы добраться до интересующих структур. Однако на горизонте миссии, способные пробурить десятки футов, а в перспективе и сотни. Используются новейшие технологии — криобуры, термобуры, импульсные установки. Их цель — достичь подповерхностных зон, где по расчетам может быть вода. А если повезет, и нечто большее. Одна из таких миссий — Icebreaker. В ее задачи входит проникновение в потенциальные подледные водоемы. Другая — ExoMars. Уже содержит буровую установку, способную забирать пробы с глубины до 6 футов. Но главная надежда в объединении усилий частных и государственных агентств. SpaceX, Blue Origin и другие компании предлагают радикальные решения, включая бурение с орбитальной доставкой оборудования. Именно эти технологии могут стать ключом к величайшему открытию человечества. Возможно, к первой встрече с формой жизни, отличной от земной. И вот тогда встанет вопрос, который пока звучит как фантастика, но скоро может стать реальностью. Когда мы смотрим на звезды, мы ищем других. Но, возможно, первый шаг в этом направлении мы уже сделали. И не где-то на Альфа Центавра, а прямо здесь, в пределах Солнечной системы. Марс, некогда оазис с океаном и болотами, может до сих пор быть обитаем. Пусть не в том виде, как мы привыкли. Пусть без городов, кораблей и радиосигналов. Но с жизнью. Упорной, скромной, подземной. Каждое открытие, от метана до ледяных ловушек, от следов воды до сейсмических колебаний, складывается в общую мозаику. И эта мозаика говорит нам одно: Марс жив. Или, по крайней мере, не мертв. Если мы найдем жизнь на Марсе, мы поймем, что во Вселенной она не редкость. А если найдем не просто бактерии, а следы разума, тогда нам придется пересмотреть все, что мы знаем о себе. А пока мы продолжаем слушать, бурить, исследовать и ждать момента, когда лед треснет и тайна покажет свое лицо.